Всем доброе утро. Ну, у нас уже далеко не утро, уже скоро ланч. Мы сидим и ждем наших стеллажей, которые должны привезти в гараж. Сегодня должны были доставить с 8 до 12. Сегодня у нас 2 сентября, и сегодня Labor Day. Решили с мамулечкой отметить. Я заказала, вернее, уже оформила заказ в ресторане на доставку еды, но мне ее нужно забрать. У них нету доставки, нужно подъехать. Ресторан недалеко. Но вот должны подвезти наши стеллажи, и мне бы хотелось, если палету разгрузят возле гаража, чтобы я могла по частям ее раскрыть и занести все в гараж, все детали, а потом постепенно я стеллажи соберу. Сидим, облизываемся, роняем слюнки и ждем, когда привезут стеллажи. Сосед сегодня стриг свою лужайку. Надо будет с нашим тоже. Был какой-то дождик, видите, чуть-чуть водички накапало. Надо мне, наверное, здесь продырявить горшок, чтобы отверстия спускались. Я думаю, что, может быть, есть еще такие, знаете, такие просто в землю вставляются для того, чтобы шланг наматывать. Может быть, вместо такого горшка, а этот использует потравку какую-то. Сегодня, вы знаете, очень комфортно. Набегают какие-то облачка, тучки. По прогнозу, где-то в районе 4 часов дня сегодня планируется дождь. Немножко с этими вот стеллажами нас задерживают. Почему? Потому что я все хотела сначала стеллажами заняться, и потом сегодня план был рассадить нашу рассаду. Чувствует она себя здесь хорошо. Одна башня, наша вертикальная грядка, приехала. Я ожидаю, когда доставит еще одну. То есть пока 2 я только заказала. Посмотрим, если нам будет мало, я закажу 3-ю. И я бы хотела просто 3-ю башню разделить на 2 части. То есть будет всего 2 башни, но она будет повыше. А может быть, оставим так. Если какие-то будут у нас там ураганы планироваться или сильные шторма, дожди, мы всегда можем завозить сюда вот все растения наши. Кстати, я ж тут рассеивала семена, но я пока не могу сказать. Наверное, еще пока не видно. Когда клевер прорастает, его видно. Сейчас я пока ничего не вижу из семян этих. Я их и самих не вижу. Какие-то вот маленькие, что-то здесь такое, вы знаете, появляется, но это не похоже на клевер. Тут еще роса, даже калоши свои не одевала, чисто вот так в шлепках. Так приятненько, так хорошо. Вот, ну уже хотелось какие-то грядочки маленькие сделать. Ай, такой затуманенности солнышко и тепло. Я не знаю, градусов может быть 27, наверное. Ну, влажность какая-то есть, но дышится неплохо, так хорошо. Так, ходишь. Вон я смотрю, смотрите, у людей высокие достаточно деревья, вот там вот, видите, на участке. Ну, я бы лучше вот вместо вот такого огромного дерева посадила что-нибудь плодовое. Тут можно было бы продумать, конечно, с забора бы можно было бы там и жайвичку, и малинку, и сделать красивое что-то, даже не обязательно. Там бы можно было в углах сделать такие, знаете, стуйками с цветочками. Здесь вот посадить какой-то вот или виноград, или эту виноград можно где-то по бокам. Здесь где-то малинку, черничку. Единственное, что так как она разрастается, надо глубоко заглублять грядку, чтобы корни не прорастали, чтобы она не распространялась по всему участку. То есть что-то здесь выращивать можно. Вот я смотрю, там вот у людей какое-то деревцо. То есть кто здесь живет постоянно, что-то все же сажает, но больше, я так смотрю, декоративных деревьев. Даже сегодня у меня была такая идея взять свою косилку и тут походить, немножко по дворику покосить. Но мама говорит, тебе это надо? А я говорю, мне хочется, но это, наверное, пока я в отпуске, знаете. Сейчас есть желание куда-то свои силы приложить, а потом начнется работа, и тогда уже будет не до этого. Здесь у нас сосед, я не знаю, с кем он живет, такой пожилой дядечка белый. И он свой косил газон сам, так что мне даже стыдно, что я кого-то нанимаю. Ой, так брожу вот просто, знаете, как... Конечно, если бы тут что-то росло, было бы намного приятнее. Можно было сделать и зону отдыха, такую с костровищем. Но это мы наши планы оставим на будущее. А здесь все равно мы... Здесь гриль, наверное, какой-то мы купим. И я думаю, что вот может быть гриль я поставлю вот где-то здесь, делаю площадочку. Эти окна не хочется мне заставлять. Плиткой я не буду здесь громадить, заливать, как его, бетон.
а именно продается или широкая плитка, такая 24 на 24 дюйма, но она тяжелая. Может быть, взять фут на фут плитку и просто выложить 3 фута сюда, так от забора и здесь, чтобы грильницу поставить. И ее можно просто чехлом накрывать, когда дождь или еще что-то. Если вдруг какие-то ураганы, тут не так далеко, чтобы ее вот сюда завести. Я сегодня немножко дала себе возможность поспать. Вот до скольки? Я до 8 дрыхла, а потом вдруг проснулась где-то, вернее, проснулась раньше, где-то в 7:30, но так не хотела вставать. Полежала, думаю, еще посплю, а потом вспомнила, что с 8 до 12 доставка, и я уже бегом-бегом подскочила в душ, давай умываться, приводить себя в порядок. И вот ждем до сих пор. А мама, говорит, она раненько встала, в 6 утра вышла здесь, посидела здесь, говорит, так свежо было, хорошо на крылечке. Они тут с Бастером на пару. Сегодня Николечку сюда вывозили, она сидела, мы коляску с сеткой накрыли, но днем комаров здесь нету. Вечером я как-то видела, пару летала, но так, чтобы в дом залетать или что, нет. И вот когда мы вечером здесь с мамой сидели, или вот когда я видео снимала вам эти ответы на вопросы, тоже нету такого, что вот прям сидишь, отмахиваешься, они там назойливо мешают или еще что-то. Нет, может, какой-то и пролетал, но больше мух. Вот мух мы удивляемся, как они комнату пролетают. Вроде бы как подавили, смотрим, опять еще какая-то летает. Как-то, наверное, иногда бывает. Бастер, он лапой отодвигает эту дверь аскитную, чтобы домой зайти, или когда с дома выходит на улицу. Если она там не плотно защелкнута, может быть, они как-то так пробираются, я не знаю. Еду забирать наш заказ еды. Локхорн, ресторанчик. Пока нам не привезли наши стеллажи, но я решила не ждать, потому что больно есть хочется. Ресторан в 9 минутах от нас. Подъедете, они сбросили мне ссылочку. По ссылочке надо сказать, что я уже припарковалась на месте, и они мне просто вынесут еду в машину, и все, я забираю и еду домой. Доставки у них, к сожалению, нету, поэтому я не смогла заказать доставку. Было бы проще, если бы они домой доставили. По ссылке нужно указать только парковочное место, здесь их 3. Первое, второе, вот я на 3-м встала поближе, чтобы им далеко не идти. И должны нам вынести нашу еду. О, я только засняла вам, что я припарковалась, и они тут же вынесли мне еду. Все, еду домой. Откроем бутылочку вина северокаролинского. А то мы так еще не отметили наш приезд. Вот, и заодно отметим День трудящихся. Все-таки потрудились мы неплохо за это время. Ну что, мы готовы отмечать День трудящихся. Мама заказала себе морепродукты. Мы взяли 2 разных блюда и просто поделились. У нее было лосось, брокколи, аспарагус. Грибочки я заказала как закуску, мы поделили, там было 6 грибов. Креветки я дала от своей порции часть, чтобы тоже она попробовала. Вино, которое мы купили. Все шло с 2 салатиками, мы просто такие домашние салаты заказали. А у меня стейк, креветки, сладкий картофель, тоже грибочки, вино. Кукуруза на гриле. Но я половинку себе только вот сейчас положу на тарелку. Так что нам приятного аппетита. И всех с днем трудящихся, если кто отмечает. Приехали мои стеллажи. Сейчас я с той стороны. Спасибо им, что они затянули их сюда. Вот. Как я говорила, тут 4 полки, как видно. Но их можно организовать так, чтобы первый ярус стоял на полу, а верхнюю полку поднимать, ставить как над ярусом. И тогда сюда встанет 5 ярусов коробок. Но я еще посмотрю, конечно, так ли это или нет. Выдерживает 680 килограмм. Написано, что легко собрать, но кто-то писал, что чуть ли не 2 часа заняло собирать. Единственное, что... Сейчас я хочу открыть, посмотреть, но я не купила... Надо такой резиновый молоточек. Он мне в хозяйстве требовался, такой резиновый молоточек. Но я все время как-то пользовалась чем-то другим. А здесь многие, где я читала отзывы, сказали, что желательно, чтобы был молоточек. Видно, вот когда вот в эти вот металлические проемы забиваешь металлические полки, желательно чем-то сверху, ну не обычным молотком бить, а такой есть специальный резиновый плотный молоток. Вот, но здесь, что интересно, даже подписано, видите, в сантиметрах. По ширине полка 60 сантиметров, наверх она 2 метра 13,
и она 2 метра 13 в ширину. Вот, то есть я когда замеряла, я замеряла 84 дюйма, и там должно оставаться пространство. Сейчас я просто хочу пока хотя бы открыть коробки, и может быть я посмотрю, как она собирается. Мама, конечно, настаивает на том, чтобы я сегодня никуда не ездила. Я хотела съездить быстренько в строительный магазин, купить этот молоток, и заодно посмотрю, что там они рекомендуют для сборки. Всем доброго дня, и мы опять в этом магазине Home Goods. Вот креслица, стоила 200, потом уценили до 149, а теперь 119. Мы тут смотрим, у нас на новый наш столик декорации какие-то. А маяк такой не хочешь, синий, нет? Давайте посмотрим искусство. Особенно... Мне вот это нравится, нежная такая. Она на каком-то, смотри, как папирус, не папирус, что-то такое, как туалетная бумага пожмяканная. Ну, смотри, симпатичненько стоит, извини меня, $85 стоило, а теперь 60. Недешево. Ты не хочешь себе такого? Нет. Мы пойдем еще, во-первых, коробочек вот тех подкупим, которые нам понравились, если они еще остались. Там корзинки. Черепушки. Так, там что-то они как-то поменяли. А, вот, наверное, здесь баночки. А то мы уже потеряли здесь. Хотелось бы взять тех баночек, которые мы покупали. Нет, это другие. А вот они вот там в конце. Мы опять набрали баночек, но те, которые вот мы покупали, осталось всего 2. Забрали последние. У нас что-то похожее есть, наверное. Да я все смотрю. Вон, пойдем, там, смотри, там много интересного. Пойдем туда. Как этот, как музей. В музей зашли. Вот видите, такая, можно чипсы какие-то, заправочку, чем-то макать, тыкать. Красивая, да? Да. Тут можно оливки положить туда. А сколько, интересно, стоит такая? Я не говорю, что нам надо покупать, я просто, мне интересно. $9, а стоило 20. И что мы туда пойдем? Ну что, просто я говорю людям меня спрашивают цены, говорите. Я людям говорю цены. Вон чашечки позолоченные. Ой, смотри, чайнички такие симпатичные. Здесь не так уж много. Ой, и барбос какой. Эту ложечку положили, на которую положили. Смотри, это, наверное, такие молочницы, да, типа это, сливки. Ну, можно найти интересные вещички. Может, сервис какой-нибудь, да? Ну, нам-то не надо. Чашечки с канделябрами. Такие чашки большие, маленькие. Да. Вот видишь, тебе кружечки какие. Вот просто, а это вот, наверное, идет. Нет, этого не было. Ну, там, по-моему, 12,99, а стоило 18. Или сервировочные. Это можно для муки, можно для печенюх. Ага. Чего сама захочешь. Вот для соли мне надо бочонок. Бочонок для соли? Сейчас мы тебе найдем бочонок. А, ты хочешь на случай ядерной войны? Нет. А вот для кофе, видишь, есть такое. Но нам для кофе не надо. Вот тебе бочонок. А, он тут без крышечки. Еще больше, Мочка, у меня есть 5-галлоновое ведро. С этого строительного магазина. С крышкой. Так что забьем солью. Нет, ну то что, я помню, у мамочки стоял бочоночек вот такой солью. Это вот на все... Потому что то соль пропадала, то сахар пропадал. Да, Мамочка, я понимаю. Так, а теперь поехали. Ну, вот такой бочонок. Руки прочь от соли, да? Вот индюшку можно поставить, а под нее можно какие-то, наверное... Я теперь не знаю, где он у нас. Кто? Петушок. Петушок лежит, ждет своей участи, конечно. Ты отказалась его на кухню ставить. Он лежит в коробке. Он на том участке Индюшка какая-то. Слушай, а что это такое интересное? Это как масленица или что? Масленка? Непонятно, что такое. Видно, что она сидит на чем-то. Типа, ты думаешь, это Нет, она не отскочит. А вот беленькая. 18, а сейчас 13. Мне Ну, кажется, это... нет. она держится. Да.
Не, очень много интересного, Вика. Я просто понимаю. А вот это дикая красота. Вот это можно... Сюда взять, можно супчик наливать. Можно суп. Можно. Кому что? Это под День Благодарения такое украшение. Тоже солонка-перчонка. Это они любят, вот когда стол приглашает людей, чтобы все было. О, мамочка нашла тазик под соль. Берем. Ножки попали. А ты хочешь такой? Я могу купить тебе тазик такой. Только где его хранить потом? Ножки попарить. Мамочка, сядешь в мою ванну, свесишь ножки и будешь парить. Ну вот иногда хочется что-то или попарить, или соли, в горчицу, да? Такой. Вот такие на Хэллоуин я люблю такие, вот знаете, которые, ну я как люблю, то есть я не против таких, когда что-то веселенькое, не ужасное. Подстилки собачьи, кошачьи. Бастер у нас не любит мягких подстилок, он любит спать на жестком. У нас спартанец. В общем, кроме коробочек сегодня мы здесь ничего не взяли, но нам практически больше ничего не надо было. Вот мы смотрели тут какие-то декорации еще. Сейчас зайдем, здесь рядышком магазин Майклс такой, сделай сам называется. А вот видишь, у них тоже такой вот, это, типа, можно это просто как шкатулочку использовать для хранения чего-то. Вот, раз. А выглядит как книжка, так, переплет. А положить можно лишь бы что. У нас есть 3 таких фужерчика длинных, и мы смотрим, чем им наполнить. Мне хотелось как. А отдушки такие, да? Ну смотри, светолушки красиво смотрятся. Ну, их можно как-то скомбинировать, но это, наверное... Вот даже ракушки есть. Ну, давай еще посмотрим. Да, давай. Может быть, вот так? А вот, мамочка, то, что ты хотела, чтобы пахло и чтобы смотрелось. Это пионы с розами. Я пока не пойму, чем пахнет. Да? Ну, пахнет вроде бы. А вот еще. А, вон же палочки. Я что-то не унюхала ничего. У тебя нос лучше, чем у меня. Вон-то лучше, но не на все. Ну, вот это приятно с розочкой. Но он, мне кажется, очень, знаешь что, тут не так много чего положить. Вот здесь пахнет. Видите, хочешь? Ну, не сильно пахнет. Но Вот он так очень вот крупный. попробуй. Мне кажется, там будет это тяжело заполнить в эти стаканчики этим содержимым. Да. Цветочки вот эти вот бы красиво смотрели. Вот это, кстати, такой приятный, немножко даже лимонный в чем-то запах. Ой, как пахнет. Розами. Тебе нравится такой запах, А да? как? Ну-ка, понюхай. Ну, приятный, да, запах такой. Давай это на место Ну, поставим. Вот с этой стороны красиво, а с этой стороны, конечно... Ну, вот я говорю, вот представь, на 3 наших стакана этого будет мало. А это, наверное, можно пшикать периодически, оно будет дополнительный запах давать. Мамульчика тянет пустую тележку. Так, там, наверное, больше ничего нам не понадобится. А вот смотри, еще какие есть. Вот эти вот помельче. У них более такой осенний запах, такой тыквы и чего-то еще. Но те поприятнее, наверное, Пряников. да? Пряники, точно пряники. Если хочешь, можем 2 такие упаковки взять. Давай посмотрим. Вот я подумала, что... это свечки. Можно поставить и свечки там. Нет, там свечек никаких Ну, нет. Это просто а палочки это? такие Ну, торчащие. палочки, да? Они будут с фажиров так торчать. Ну, можно. Закорючки. Да. Ну, видишь, они же крупные. Почему? Потому что 3 не хватит нам. На Там- 3 фужера точно не хватит. Там Нам один у нас большой. большой, нам надо 2 такие покупать. Ну, запах обалденный. Ну, Розовый. берем. Давай 2 возьмем, Ага, потом ага. они, может, где-то вычухаются, мы что-то заменим, если вот хочешь. это вот, Что? вот это вот, что. Это просто ромашки какие-то. А как ты Это лимонный этот. Ну, чем-то мыльным пахнет, честно говоря. Хоть и написано Lemon Blossom, но... Я предлагаю купить вот эту и плюс вот 2, эту да? отдушечку к ней. Отдушечку? Нет. Чтобы, если что, можно было Так а чуть-чуть что? капнуть, чтобы запах аромата от них Так шел, ты говоришь, чтобы они... мало от этой пачки. Тогда я беру. Ее можно не держать все время открытой, а только чуть-чуть добавить сюда, чтобы пахло приятно. Сколько стоит это? 16. $17. Ну, один Ну, раз здорово. взяли, мамочка, и Вообще все. вот это, что у нас стоит, он стоит очень долго. Стояло долго. Ну, то все, берем. А это сколько стоит? Тоже так же, 16.
конечно, ставь. И там скидки есть. Да, у нас есть с тобой членские скидки в Майклсе. Нам, как новоприезжим с Калифорнии, дают самую большую скидку. Нет, ну там на самом деле где-то были написаны, видишь, у них все по весне 50% скидки на все. А это что такое? Это буквы можно ставить, например, мама, папа. Дорого стоит. Почка, мне так нравится, как ты идешь и тарахтишь. Дама с собачкой, с тележкой. Дама Смотри, не хочешь такую подушечку? Не засью. Будешь его гладить по голой черепушке. Касса там где-то, да. Сейчас мы из этих гробиков выйдем. Маму оставила в машине под кондиционером, а сюда вот в PetSmart зайду. Хочу посмотреть, во-первых, корм Бастеру, потому что мы там доедаем его консервы. Мы сюда еще не заходили, нам маленькую тележку надо. Вот тут морские свинки бегают, активные. У нас такой Тишка в Монголии жил. Ну, какие. Слушайте, резвые они тут такие. Тренинг проводится щеночков. Можно сюда подписываться на уроки. Так, Мэрик, Тойс. Здесь какие-то даже некоторые корма незнакомые. Он Wellness. Может на пробу взять какие-то другие, но нежелательно резко переводить с одного корма на другой. А Wellness есть, вот. Его консервы. Консервы, паштет. Надо именно смотреть. Вот оно, патте. Это куриная с лобстером. Может быть, просто возьму сейчас в маленьких баночках куриная с лобстером. Одну, не буду много брать. Но я наберу сейчас... Это морселс, это не то паштет. Это индюшка с лососем, он такой не ест. Вот это говядина с курицей его. Индюшка, это паштет, да, индюшка его. И курица, это минст. Курица паштет тоже. Что-то у него как-то немножко аппетит похуже сейчас. По-моему, у нас было вот типа такого. Курица и индюшка. И, может быть, попробовать что-то на пробу, взять какого-то другого корма. Что-то у него как-то предпочтения нарушились. Есть какой-то Science диета, которая Stomach Sensitive Skin Adult. Он у нас уже сеньор. От 1 до 6 adults. Может посмотреть какие-то для сеньоров, какой-то корм специальный для стареньких котиков. Vitality. Но я не знаю, будет ли он есть, и мы можем ее выбросить. Если были маленькие пакетики. Курица с чем-то. А вдруг он будет такой есть? Может, ему понравится? Попробую я. Ну, не будет, не будет. А может быть, понравится ему. Он курицу любит, он привык куриное есть. Постепенно, просто понемножечку буду ему давать и смешивать. Вот тут с собачонками пришли на уроки послушания. Или уже закончился какой-то... они по всему должны пройти сейчас магазину. Короче, задание у них тут послушание выработать в магазине, где много людей. Таким образом собачки социализируются, они привыкают к тому, что люди ходят, дети бегают, кто-то кричит, кто-то визжит, птички чирикают. И они к этому позже относятся более спокойно. Но я на кассу прибыла. У нас тут небольшие перестановочки, коврики. Сюда новый постелили. Такой же коврик, который был здесь на переднем дворе. Здесь что-то еще пришло нам. Так. А сюда купили вот такой полукругом побольше коврик, потому что тот маловатый был, а этот мне больше нравится. Вот такой вот. И он что простой. А у меня тоже вот я постелила тот, который у нас на входе. Он, видите, маловатый, но как раз мне будет хорошо, что если спальня вышла, мне не надо через кухню заходить, чтобы ноги вытирать. Вот этот понравился. Да, не знаю. Мамочка, ты уже урожай салата собираешь? Нет, я смотрю, как сажать. Я ж перчатки оставила там. А ты что, хочешь мне помогать? Ну как? А что? Ну тогда выдаю тебе рабочие перчатки. Я думала, ты хочешь там посидеть. Я не могу помогать. Вот. Мне сказали, что я тебя переутруждаю. Что я тебя везде это насильно
с собой вожу. Вот, про что я говорю, не снимай меня нигде. Тогда бы разговоров не будет. А то вроде я знаю, что я не перетружаю. Да, мамулечка, если надо, она берет тайм-аут, так что это... Я такая, да. Да. Я смотрю, там какие-то вороны полетели. По-моему, оттуда сваливают народ. Ты видишь, как оттуда вороны все летит? Там идет фронт. Мы просто ждем, ждем, когда дождик пойдет. Нам же полить надо нашу клумбу. Давай я тебе проинспектирую. Проинспектирую, давайте. Мы насыпем землю, потом поставим следующий. Насыпем землю, поставим следующий. А потом в эти ячейки будем тыкать. Ну хорошо. А я думаю, ну да, можно и так, чтобы потом на голову не поставить. На голову вот уже цветочек вот поломавшийся. Ну это в машине мы, наверное, чуть-чуть поломали. Да. Ну, так и сделаем, так все и делают. Да. Сначала землю немножко смешаем с перлитом. Перечная мята. Это душица, а это чабрец. Это сладкая мята. У нас была с тобой лимонная, lemon balm. Это как вот это какое называлось? Ну, я помню, Мелисса. Мелисса, да. А я сейчас этот мешок вот здесь на землю поставлю и буду с земли брать, чтобы мы тут не сильно бардачили. А если что, потом поверху будем досыпать каждую лунку. Все. Так. Ставить? Ставим. Да. Земля в иллюминаторе. Земля. Есть земля. Есть контакт. Больно сада огорода хочется. Так, давай я тебе еще. Мама, Вот здесь мешок. Кинь мне ножичек, вот там на столе стоит. Мама, мы взяли с тобой, наверное, земли. Не, ничего страшного, у нас еще вон мешок, у нас еще и компост. Вот такие. Ну, вроде бы компостик такой, ничего, хороший. Может быть, полить, чтобы грязь тут не разлить? Ну, потом, когда все сделаем, тогда и польем. Аккуратненько полить, только чтобы Да. Только мы наполнили нашу башню, и пошел дождик. И так хорошо работать на крыльце в своем огороде, когда на тебя ничего не капает. И заодно клевер тот рассеянный немножко польется. Сбросил сообщение этот газонокосильщик мой. Я с ним поговорила, чтобы вот эту часть скосить. Он говорит, я у вас через день или два буду, и мы поговорим, что именно там сделать надо. И он тогда скажет, сколько это обойдется. Вот, ну и покосит заодно травку. Вот есть, да, наверное. А тут можно цветочки посадить. С двух сторон. Вот тут и вот здесь. Тут 4 штучки. Ну вот, 2 штучки. Одну туда, одну сюда. Они тоже хорошо разрастают. Сними с меня очки, уже солнышка нет, я могу досмотреть без очков. Так, что мы будем сажать ярусом ниже? Травку? Любую. Какую-то кучу. Да? Посадим, да. Ты хочешь, Вадим, я думаю, что может ее так разорвать несколько, чтобы она разрасталась, да? Так, а теперь вот здесь вот цветочек. Цветочек, да. Начало положено, грядки посажены. Мы определили салат сюда. Здесь цветочки, здесь у нас кейл наверху с бархатцами. Здесь у нас греческая душица. Здесь немецкий чабрец. Сейчас он так немножко так это, я его закандыбала. Вот мятка, перечная мятка. Вот, ну и цветочки. Тут тоже вот они еще не промылись, но это ладно. Вот, и дождик поливает. В принципе, их можно даже чуть поближе поставить вот сюда. Главное, чтобы не уехали далеко. Где там стоп-сигнал наш? Вот так, поставила на стоп-сигнал, чтобы грядка не уехала ночью куда-нибудь. Кто там мне сообщение шлет? Кто? Не знаю. Это то, что доставили мне стеллажи Словса. Спрашивают, как они с этим справились. Справились на отлично. Так, я потом напишу вам. Доставили в целости и сохранности. Вот, и у нас тут перерыв. Сейчас уже скоро Николь будем поднимать, она отдыхает. Кажется, что уже поздний вечер, хотя еще не.
Это второй наш северо-каролинский дождик, посильнее, чем первый. Захотелось фруктов. Приятненько посидеть на крыльце, когда тебя не мочит. Но дождь, когда начался косой, немножко меня подмочило. Вот сюда шел дождь. Я здесь просто еще вот шлангом помыла всю землю, которую мы тут наковыряли. Вот. Фрукты поедим, потом уже чайку попьем. Так наелись с этого вот ресторана. Но у нас еще осталось, мы все не доели. Что, честно говоря, даже есть не хочется. Но мы поздно поели, сейчас 4 с копейками. Ну, я себе купила очередной лего. Сейчас опять будем собирать конструктор, чтобы организовать вот это пространство возле камина, потому что у меня до сих пор все стоит на коробочках. Сегодня расставили столики, здесь отдушки вот эти повесили, здесь вот не знаю насчет этого, посмотрим. Телефон там второй стоит, потом может быть другую комнату я к себе, может быть, его перенесу, один из телефонов. Здесь подозревается, что у меня такая станция рабочая, но мне надо будет просто потом вот эти кабели аккуратненько свернуть, вот, потому что пока у меня они стоят как стоят. И это, ну, просто симметричный такой столик, так скажем. Вот, беленький, потому что беленький камин. Можно пододвинуть туда чуть поближе к стене. Надо только убрать все провода. И нашли наши хэллоуинские украшения. По крайней мере, этот барбос не такой страшный.